Если мерить линейкой по карте, расстояние между Салехардом и Сочи чуть более 3000 километров. Увы, по прямой от одного города до другого на авто не добраться. Так что ориентируемся на необходимость проехать около 5000 километров. Времени в пути придется потратить изрядно, двигаясь со средней скоростью 60 километров в час, не делая остановок на сон и еду, водитель будет в дороге плюс-минус 4 дня. Один из главных плюсов переездов на автомобиле – возможность самому решать, где остановиться и что посмотреть.